Хабаровском крае в селе Джари Нанайского района прошел краевой конкурс сказителей Нингман. Из уст носителей родного языка звучали старинные сказки народов Севера – нанайцев, эвенов и нигидальцев. Конкурс приурочили к 75-й годовщине со дня образования края. Репортаж нашего собственного корреспондента в Хабаровске Стаса Михайлова. На тихую поляну наш Морген зовет подругу нежную Майлу и распевает: «Ха, не ранена, плечом прижавшись к звонкому стволу». В переводе с нанайского «нингман» – «сказка». Именно старинные сказки представили на конкурсе хранители устного народного творчества коренных малочисленных народов севера Хабаровского края. Нанайцы, эвенки, удыгейцы, нигидальцы. Возраст участников конкурса сказителей от 10 лет и старше. Организаторы ограничили рассказчиков во времени, ведь в старину сказки рассказывали обязательно по ночам от нескольких дней до месяца. По мировоззрению наших народов считалось, ночью на улице находятся злые духи. И они не должны слышать ничего, чтобы могло повредить потом людям. Поэтому вот сказки рассказывались в полголоса. Главное, сказки хранят в себе глубочайшие исторические корни. Примером этого могут служить сами участники конкурса. Им сказки на родном языке рассказывали еще их мамы и бабушки. У меня отец погиб на фронте, а мама очень хорошо рассказывала. Много-много сказок. Я это совсем мало знаю. Каждый день новые были сказки. Вот я не знаю, вот никогда не повторялись. Вот интересно, просто какая память. А у меня ни одной сказки нет в голове. Большинство сказок у аборигенов Преамурья для взрослых, но мораль, как и в детских, добро должно победить зло. Герои в нанайских сказках безымянные. Главный герой – мужчина-охотник, добытчик Мерген. Мерген обязательно это сильный человек, это богатырь нанайский, и всегда он побеждает своих врагов. Организаторы надеются, что конкурс станет ежегодным. Он будет способствовать возрождению, сохранению и развитию родного языка. Стас Михайлов, НВК Саха, Хабаровск.